Кинокомпания Universal International представляет. Угадай, кого? Приключения Вуди и его друзей. Пропащий Вуди. Режиссер Пол Смит. Продюсер Уолтер Ланц. Художники Гил Тернер, Лавер Хардинг, Роберт Бентли. Автор сценария Майкл Мелтис. Композитор Кларенс Уиллер. Да, Вуди, это Уинни. Конечно, ты можешь отвезти На вечеринку с Вуди? Извини, Баззи, но он первый меня пригласил. А если Вуди не объявится, как насчет того, чтобы выбраться на вечеринку вместе со мной? Конечно, лечу, класс! Ха-ха-ха! Ой. Ха, что за дурацкая стиральная машина? Пока, неудачник. Привет, куколка. Вуди, к сожалению, не смог приехать. Парень. Поедем на моей машине. Средняя школа Апдейла. Вечеринка без ботинок. From you, just Разве он не душка? Нормально сойдет. Эй, здоровяк, подойди, сейчас я тебя задам. Кабинет труда. О, Баззи, а Вуди уже ушел? Он пропал. Идем потанцуем. Здорово. Кинотеатр под открытым небом. О нет, она бракованная. Барышня! Да, сэр, иду. Мороженое для моей подружки и банановый коктейль для меня. Тоже мне. Нитрожеле. Патроны. Класс! О, мне кажется, твое пение — это что-то божественное. Еще бы. Когда от тебя уходит твоя мечта, остается только плакать, плакать, плакать. Конец.